крупнейшими экспертами в области онлайн-технологий. И это позволило им сделать головокружительный взлет по лестнице Oriflame. И для того, чтобы их представить, сначала на эту сцену я приглашаю человека, которого многие из вас уже знают. Это директор по продажам Oriflame Индонезия Юлия Фатеева. Встречайте! Прежде чем я позову этих крупнейших экспертов, крупнейшие эксперты, я бы хотела, во-первых, я сразу извиняюсь, 1,5 года я не делала ни одной презентации на русском языке. И, скорее всего, некоторые слова я уже позабыла. Но, тем не менее, когда мы приехали сюда, несколько раз я слышала от наших лидеров, что хорошо вам там в Индонезии. Население 250 миллионов. Доход низкий. Женщин много. Кому не подойди, кому Oriflame не предложи, все подписываются. И прежде чем выйдут наши следующие спикеры, я бы хотела сказать, что я вам личную историю расскажу. Кто замужем? У кого-нибудь муж есть? Нет. Есть, да? Как вы думаете, кто больше работает, жена или муж? Ага. Так, а кто женат? А как вы думаете, кто больше работает, вы или жена? Так вот, нет одного мнения. Знаете, у соседа трава зеленее. Жена считает, что она работает больше и делает больше. Муж считает, что он глава семьи, и у него все на нем. Согласны? Так вот, точно так же. Мы считаем, что в Индонезии замечательно, там все хорошо. Индонезия искренне верит, что в России просто все в шоколаде. Поэтому каждый раз, когда я начинаю встречи, я им рассказываю о том, какие вы замечательные, какие вы российские лидеры умные. Как вы работаете, сколько вы общаетесь, сколько встреч по возможности бизнеса вы проводите, как вы мотивируете людей. И надо сказать, что за эти 1,5 года индонезийские лидеры очень сильно прониклись работой россиян. Они не просто прониклись, они даже выучили несколько русских слов. Но мы находимся в невыгодной позиции, потому что они знают русские слова, мы не знаем индонезийских слов. Не знаем? Научимся? Хорошо. В Индонезии всегда утро. Поэтому, когда индонезийские лидеры выходят на сцену, они всегда говорят «доброе утро». Доброе утро по-индонезийски звучит «саламат паги». Саламат паги. А ответом на это очень просто. Паги. Попробуем? Саламат паги! Дальше следующее, они говорят, духа недостаточно. Недостаточно passion. Саламат паги! Luar biasa. Так вот, 2 девушки, которых вы сейчас увидите, работают в очень сложных условиях. Во-первых, женщинам не очень разрешается работать и не приветствуется, что женщины в Индонезии работают. То есть каждый раз, когда индонезийская женщина приходит домой и говорит, я подписалась в Oriflame, муж говорит ей, закрой дверь, сиди на попе и не высовывайся. Так что подписать можно, работать тяжело. Так вот, не буду долго говорить, я приглашаю на эту сцену 2 крупных специалистов, ростом 1,50 м, которые с нетерпением очень волнуются за кулисами, расскажут вам сначала свою историю, а потом постараются поделиться с вами своими наработками в области онлайн и офлайн,
как они работают. Итак, встречайте. Дважды бриллиантовые директора, две сестры, квалификация исполнительных директоров. Диана Андриана и Энека Сатриана! Доброе утро, Oriflame! Good, spasiba. Suatu kehormatan bagi kami berdua bisa hadir di sini di hadapan ribuan leader-leader hebat Oriflame Rusia. Огромное спасибо, и очень приятно стоять перед вами на этой сцене. Уважаемые, дорогие лидеры Oriflame Россия и Белоруссия! Suatu Ibu Julia Fativa menghubungi kami beberapa bulan yang lalu untuk menghadiri undangan dari Oriflame Rusia. Kami berdua langsung menyatakan bersedia, meskipun kami harus menempuh perjalanan ribuan kilometer dari Indonesia. Когда нам несколько месяцев назад позвонили и сказали, можно вы приедете в Россию поделиться опытом, мы, не задумываясь, дали ответ, мы сказали, да, неважно, сколько километров нам придется пролететь. Meskipun kita berbeda negara, berbeda latar belakang, berbeda suku bangsa, tapi kita semua satu keluarga di sini, Oriflame. Потому что, несмотря на разницу в возрасте, несмотря на разницу в национальностях, несмотря на разницу в вероисповеданиях, мы одна большая семья Oriflame. Ya, kami berdua bersaudara kandung. Вот это моя сестричка. Saya anak pertama dari 3 bersaudara, dan ini adik bungsu saya. Я первая из 3 детей, старшая. Это моя младшая сестра. Perbedaan usia kami 4 tahun. И между нами разница 4 года. Saya join Oriflame duluan di bulan Oktober 2010. В октябре 2010 года я подписала договор с Oriflame. 3 kali saya mengajak adik saya, dia selalu menolak karena dia tidak percaya dengan bisnis MLM. И трижды я пыталась пригласить Диан в Oriflame, трижды она мне отказывала, мотивируя это тем, что в MLM я не верю. Meskipun saya tidak mendapat dukungan dari keluarga besar, saya membuktikan, saya tunjukkan kalau Oriflame adalah bisnis masa depan yang bisa mengubah hidup orang banyak. И так как мнение семьи очень важно, я все это время пыталась доказать семье и рассказать семье, что как возможно изменить жизнь с помощью Oriflame. Ketika saya meraih level senior manager di bulan kelima, barulah Dian menyatakan ingin bergabung di bisnis Oriflame. И когда на 5-й месяц я открыла квалификацию директора, наконец-то Диан поверила и присоединилась к Oriflame. Ya, nama saya Eka Satriana, saya seorang ibu rumah tangga. Меня зовут Эка Сатриана, я домохозяйка. Saya memiliki 1 orang putri berusia 7 tahun. У меня дочка, ей 7 лет. Dan suami saya bekerja di sebuah yayasan non-profit. И мой муж юрисконсульт в некоммерческой организации. Kehidupan, kebutuhan yang semakin meningkat membuat kami harus memiliki penghasilan di luar gaji bulanan suami. Да, и, конечно, как вы понимаете, некоммерческая организация денег всегда не хватает. Saya join Oriflame 8 Oktober 2010. 8 октября 2010 года я подписала договор с Oriflame. Saya meraih level senior manager di bulan kelima setelah join. И через 5 месяцев после подписания договора я стала старшим менеджером. Lalu saya mulai menapaki tangga success plan selama 2 tahun ini hingga mencapai kualifikasi eksekutif. И я стала подниматься по карьерной лестнице по плану успеха Oriflame. И через 2 года я в открытой квалификации исполнительного директора Oriflame. Sebelum menjalani Oriflame, saya adalah seorang karyawan, saya seorang engineer dan bekerja di sebuah perusahaan minyak multinasional di Jakarta. И до того, как я начала работать в Oriflame, я работала инженером в нефтяной компании в Джакарте. Tidak pernah terbayangkan sebelumnya bahwa hari ini saya menjadi seorang leader Oriflame karena saya dulu sama sekali tidak percaya dengan bisnis MLM.
И никогда я не хотела быть лидером, тем более быть лидером MLM, потому что в этот бизнес я не верила. Saya tidak suka berbicara di depan banyak orang. Во-первых, я не люблю и не любила говорить перед большой аудиторией. Dan sebagian teman-teman saya, lingkungan kerja semuanya adalah laki-laki. И, во-вторых, все люди, которые меня окружали, с кем я работала, были мужчины. Sampai akhirnya saya menikah dan memiliki anak, 2 orang anak. И в конце концов я вышла замуж и родила 2 детей. Saya memutuskan untuk resign dari kantor saya. Мне пришлось уволиться из офиса. Saat itulah saya melirik peluang Oriflame. И до того, как я начала работать в Oriflame, Karena dengan berbisnis Oriflame saya bisa mengerjakan dengan waktu yang sangat fleksibel di rumah. я думала о том, что если я хочу работать, то мне нужно время для того, чтобы посвящать его семье, и семья не чувствовала себя ущербной. Dan saya sudah melihat sendiri bahwa kakak saya lebih dulu bisa sukses di Oriflame. И, конечно, пример моей сестры с успехом в Oriflame был очень хорошей мотивацией. Akhirnya saya join Oriflame bulan April 2011. И в конце концов она меня убедила, и я присоединилась к Oriflame в апреле 2011 года. Saya meraih SM Senior Manager dalam 3 katalog. И за 3 каталога я открыла квалификацию директора и стала старшим менеджером. Tahun 2012 yang lalu, saya berhasil meraih 5 title sekaligus. И в 2012 году, слава богу, я закрыла 5 званий по плану успеха за 1 год. Spasiba. Saya meraih Diamond Director dalam 1 tahun. Я за 1 год стала бриллиантовым директором. Spasiba. Tahun ini saya adalah seorang Double Diamond Director Вот сейчас, в данный момент, я дважды бриллиантовый директор. dan sedang kualifikasi Executive Director di bulan keempat dengan 14 splits out. Но в данный момент я в квалификации исполнительного директора с 14 группами в 1-м уровне. Spasiba. Banyak pencapaian yang sudah kami raih selama 2 tahun kami menjalani bisnis Oriflame. За эти 2 года в бизнесе произошло очень много изменений. Mulai dari pemenang Royal Challenge di Stockholm tahun lalu, Мы достигли многого. Во-первых, мы явились победителями Royal Challenge в прошлом году в Стокгольме. hingga masuk dalam top 15 Oriflame Indonesia. Мы вошли в топ-15 Oriflame Индонезии. Saya berada di peringkat 10 Я на 10 место, dan Dian berada di peringkat 8. а Диан на 8. Bahkan Dian sudah masuk dalam peringkat 88 top 100 Oriflame Global. И сейчас Диан находится на 88 месте в топ-100 глобальном. Spasiba. Yang paling membanggakan bagi kami adalah bahwa bukan hanya kami berdua yang mencapai pencapaian-pencapaian luar biasa itu. Произошло очень много, но не только у нас двоих. Tetapi ada 5 orang leader di jaringan kami yang masuk dalam jajaran fastest growing leader Oriflame Indonesia. 5 лидеров из нашей структуры, самые быстро растущие лидеры Индонезии. Mereka pun masuk dalam top 15 di beberapa cabang di Oriflame Indonesia. Они входят в топ-15 нескольких бранчей в Индонезии. Spasiba. Ini adalah 5 orang Indonesia Fastest Growing Leader 2013. Вот самые быстро растущие лидеры 2013 года в Индонезии. 2 orang leader kami, Ika Mersiana dan Dewi Nurul Satfani, itu meraih qualifying Diamond Director hanya dalam waktu 1,5 tahun. И 2 наших лидеров, Ика Мерсиана и Деви Нуру, они сейчас находятся в квалификации бриллиантовых директоров. За 1 год. Ini adalah komposisi leader di jaringan kami per C4 kemarin. Вот мне очень стройная картинка того, из какого количества лидеров состоит наша организация. Dalam 2 tahun kami memiliki 2 orang qualifying executive director. За 2 года в нашей организации 2 открытых звания исполнительного директора. Это я и моя сестра.
2 orang qualifying diamond director, 2 квалифицируются на бриллиантовых директоров, dan lebih dari 100 orang directors up. и более 100 человек директоры выше. Kami optimis akan semakin banyak lagi orang yang mau mengubah hidupnya di Oriflame bersama kami. И мы с оптимизмом смотрим в будущее, потому что мы знаем, какое количество людей может изменить свою жизнь с Oriflame. Ini sebagian dari wajah-wajah leader kami, sebagian kecilnya saja. Вот, пожалуйста, лица нашей структуры. Mereka adalah ibu rumah tangga, ibu bekerja, dokter, sampai penyanyi profesional. Они домохозяйки, они врачи, некоторые из них работают в офисе. Совершенно разная занятость. Mereka telah berkomitmen bukan kepada kami upline-nya, bukan kepada Oriflame, tapi kepada diri mereka sendiri. И мы дали им обещание, и мы верим, и дали обещание не только им, не только нашей семье, но сами себе. Mereka semua tersebar di seluruh kepulauan yang ada di Indonesia. Мы не только работаем в Индонезии, и метод нашей работы позволяет нам работать не только в Индонезии. Dengan sistem online yang kami jalankan, kami juga bisa memiliki leader yang tinggal di luar negeri. Благодаря системе онлайн мы можем работать не только в нашей стране, но и за ее пределами. Kami memiliki qualifying gold director di Manchester United, У нас в Манчестере есть открытая квалификация золотого директора. senior manager di Jerman dan di Perth, Australia, У нас в Австралии и в Германии старшие менеджеры. dan beberapa manajer di negara lain seperti Jepang dan Arab Saudi. И несколько менеджеров у нас есть в Японии и вообще в нескольких других странах. Bersama mereka lah akhirnya dalam 2 tahun saya berhasil mencetak 14 split out. И благодаря им за 2 года я смогла за 25 месяцев построить 14 групп в первом уровне. Anda bisa melihat perjalanan bisnis saya, grafiknya pun mengalami naik turun. Вот посмотрите сзади за мной график, и вы можете увидеть, что он неровный, что он вверх-вниз, вверх-вниз. Naik turun adalah hal yang biasa dalam bisnis. И это нормально в бизнесе. Yang terpenting Anda tetap menjaga bahwa kenaikannya selalu lebih besar dari penurunan atau stagnasi. Да? Главное следить за тем, чтобы вот эти вверх-вниз не приводили к застою. Saat Anda mengalami stagnasi, У меня этого застоя было несколько раз. satu-satunya hal yang harus kita kerjakan adalah bangkit dan naik lagi. Да, но нужно собраться и сделать все возможное для того, чтобы снова расти. Saat ini kami berdua sama-sama lagi menjalani kualifikasi eksekutif director. В данный момент мы в открытой квалификации исполнительных директоров. Spasiba. Dian akan closing eksekutif di C8 В августе Диан закроет исполнительного директора, dan saya akan closing eksekutif di C9 2015. а я закрою в сентябре. Planning kami tahun ini adalah Dian akan closing Gold Executive Director. В планах у нас, что Диан в этом году закрывает золотого исполнительного, Dan saya akan open kualifikasi Gold Executive Director. а я открываю квалификацию золотого исполнительного директора. Banyak hal yang membuat kami ingin terus berada di bisnis Oriflame. Мы очень верим в бизнес Oriflame. Salah satunya adalah semangat untuk terus berbagi. И мы хотим сказать, что то, как успешны мы, Saat ini kami mengelola sebuah komunitas non-profit мы пытаемся передать и людям, которые менее успешны. И у нас есть некоммерческое общество помощи больным детям. yang bergerak di bidang pendidikan dan kesehatan untuk orang-orang miskin. Да? Тем, кто не может сам себе помочь, мы помогаем. Kami menghimpun dana dari leader-leader Oriflame Indonesia Все лидеры Oriflame Indonesia untuk membantu orang-orang miskin. Помогают нуждающимся детям. Inilah yang menjadi salah satu alasan kami kenapa kami masih ingin terus mendaki tangga Success Plan Oriflame. И дай Бог, что когда мы будем расти по лестнице, по карьерной лестнице Oriflame, мы сможем помогать им все больше и больше. Anda
Anda semua mungkin penasaran dengan pencapaian kami, apa yang Anda ketahui tentang kami. Ну, нас никто не знает, мы расскажем пару слов о себе. Anda perlu tahu bahwa kami berdua adalah dua orang ibu rumah tangga biasa. Да, мы обычные домохозяйки. Meskipun kami menjalankan bisnis ini secara online, tapi kami tidak memiliki sama sekali basic internet. Да, мы начали работать в системе онлайн, но знаний по интернет-технологиях у нас не было никаких. Apalagi pengalaman berbisnis sebelumnya. И никакого опыта ведения бизнеса, соответственно, у нас тоже не было. Tapi Anda perlu tahu bahwa di bisnis MLM satu hal yang penting adalah Anda memiliki impian. Но то, что мы знали, что бизнес MLM может исполнить наши мечты. Dan kami berdua memiliki impian yang sangat besar. А у нас мечты были огромные. Dan pada saat memulai bisnis ini, kami memang membutuhkan uang untuk hidup lebih baik. Ну и, конечно, глупо не сказать, что нам очень были нужны деньги. Anda juga harus tahu bahwa di Indonesia kami memiliki keterbatasan-keterbatasan. Ну а теперь они начинают закладывать, как мы работаем в Индонезии. Kami hanya memiliki 12 katalog dalam setahun. У нас всего 12 каталогов в год. Tidak seperti Anda yang memiliki 17 katalog dan memiliki katalog yang sangat tebal. Разочек попробовали сделать 13. Katalog kami mungkin hanya setengahnya dan hanya memiliki sekitar 700 produk. Да, но вернулись к системе 12. У нас всего 700 продуктов в линейке. Для сравнения, в СНГ это 1400. Seperti halnya, contohnya adalah wellness. Kami hanya memiliki baru 3 produk wellness. А вот, к примеру, wellness у нас всего 3 продукта. Yaitu Nutrisec Strawberry, Vanilla, dan Coklat. Это Natural Balance Shake, ваниль, шоколад и strawberry, клубника. Ya. Dan kami memiliki fasilitas fitri yang sangat terbatas dan tidak secanggih yang Anda punya di Rusia. Да, у нас есть интернет-сайт, но его возможности с возможностями интернет-сайта российского не сравнятся. Dan Anda juga harus tahu bahwa kondisi Indonesia sebagian besar wanitanya adalah tidak bekerja atau ibu rumah tangga biasa. Нужно сказать, что большинство населения женского не работает, они являются домохозяйками. Latar pendidikan masyarakat Indonesia masih sangat-sangat rendah. Да, обучение и уровень образования очень низкий. Kesempatan untuk mengakses internet itu cukup sulit. Совершенно нестабильное подключение к интернету. Сементар, Луя. Я объясню на секундочку, почему нестабильное подключение. Это моя любимая тема. Потому что это островное государство, и рыть ничего нельзя, потому что как только вырываешь ямку чуть более полуметра, начинается вода. Поэтому кабели интернетные зарыть нельзя. И интернет только Wi-Fi передается. То есть когда дождь, когда облачно, когда ураган, интернета нет. Dan kondisi geografi Indonesia negara kepulauan yang tidak memungkinkan kami untuk datang secara langsung, secara terus-menerus. И Индонезия это островное государство, состоящее из 17 тысяч островов. Tapi di Indonesia Facebook sangat-sangat populer. Но Facebook в Индонезии нереально популярный. Oleh karena itu kami memanfaatkan peluang ini untuk membangun jaringan bisnis Oriflame melalui Facebook. Да, собственно, поэтому это была одной из причин, почему мы начали работать с Facebook. Oke, sekarang pertanyaannya adalah bagaimana kami menjalani bisnis Oriflame, apa yang kami lakukan selama ini? А теперь, конечно, ответим на вопрос, как же мы работаем? Ya, prinsip dasar kami menjalani bisnis Oriflame adalah kode etik Oriflame. Первый и самый главный принцип. Мы неукоснительно соблюдаем этический кодекс работы в Oriflame. Bahkan di grup kami di BC, kami memiliki kode etik aturan yang lebih detail dari kode etik Oriflame. Потому что в нашей группе, она называется DBC, неукоснительно соблюдаются все принципы этического кодекса. Это первое, о чем мы говорим с людьми, которые присоединяются. Ya, seperti kami memiliki step by step untuk filtering agar tidak terjadi double membership.
Когда к нам присоединяются люди, когда они хотят подписаться в Oriflame, у нас есть система фильтров. Мы задаем вопросы для того, чтобы исключить возможность того, что уже существующий, не побоюсь этого слова, член Oriflame пытается создать второй номер в нашей структуре. Kode etik ini kami beritahuan ke setiap member baru karena kami masukkan dalam materi training basic member baru. И как только люди подписываются, они сразу приглашаются на самые первые тренинги по Oriflame, Академии Oriflame. Oke. Kunci dari suatu bisnis MLM berkembang adalah rekrutmen. Ключ к успеху в Oriflame – это рекрутирование. Dan ini kami lakukan aktivitas merekrut dengan mengoptimalkan fasilitas Facebook. И большинство активностей, которые мы проводим по рекрутированию, связаны с Facebook. Ini adalah Facebook saya, Eka Satriana. Вот моя страничка в Фейсбуке. Kenapa kami memilih Facebook? Ada beberapa alasan. Собственно, почему мы выбрали Facebook? Есть несколько причин. Pertama, gratis. Во-первых, не надо ничего платить. Tidak diperlukan bayaran untuk memiliki sebuah akun Facebook. Да, то есть огромное количество всяких возможностей в Фейсбуке, и все это бесплатно. Alasan kedua adalah lengkapnya fasilitas di Facebook. Да, я уже бегу вперед паровоза. И второе, это, естественно, огромное, большое разнообразие действий, которые мы можем проводить в Фейсбуке. Kami bisa mengupdate status setiap hari. Мы можем изменять наш статус каждый день. Mengupload foto-foto kegiatan kami di Oriflame. Можем загружать различные фотографии. Menceritakan pengalaman pencapaian kami di Oriflame. Да, можем видеть тех людей, которые уже присоединились к Oriflame. Sehingga banyak orang akhirnya tertarik untuk join dengan kami di Oriflame. Да, и огромное количество людей может наблюдать за нашей активностью без вступления в ряды Oriflame до поры до времени. Oke. Selain Facebook, kami juga menceritakan kisah kami, foto kami di blog. И помимо Фейсбука мы еще ведем блог. Selain itu kami pun mengupload video-video kami yang kami rekam dari handphone. Также мы делаем самые простые видео с помощью телефона и тоже их загружаем. Kami bagikan itu di Facebook dan mereka tertarik untuk join Oriflame. Да, многие, которые видят эти видео, они очень начинают сильно интересоваться и присоединяются к Oriflame. Hal kedua yang penting dalam melaksanakan bisnis Oriflame adalah training. Вторая составляющая успеха – это тренинги, обучение. Kami membuat dan memodifikasi materi training dari Sarpio. У нас есть, и мы немножко модифицировали все тренинги системы PRO. Supaya lebih mudah dan bisa diterima oleh bahkan member baru sekalipun. Мы их упростили для того, чтобы было понятно самым новичкам. Dan kami lakukan sebagian besar secara online. И мы их проводим онлайн. Training pertama yang sangat penting dalam kami bisa tumbuh berkembang dengan cepat adalah basic training. Самые первые тренинги, которые получают, на которые приглашаются новички, называются, конечно, основные базовые тренинги. Saat Anda masuk ke dalam jaringan kami, maka hal pertama yang wajib Anda lakukan adalah mengikuti basic training selama 1 minggu. В течение первой недели, как человек присоединяется, у него есть возможность, он обязан поучаствовать в первом тренинге, проводимом Дианой Некой. Dari puluhan member baru yang masuk di minggu tersebut, akhirnya kami akan mendapatkan beberapa orang calon leader yang akan kami bina selanjutnya. Да, на следующей неделе, следующий тренинг. Собственно, таким образом мы и выделяем людей, которые делают то, что им говорят. Они не входят еще в нашу ключевую команду, но уже выделяются на общем фоне потребителей. Training basic kami lakukan di dalam Facebook group. Мы проводим тренинг, самые базовые тренинги в Фейсбуке. Selama 1 minggu, selama 4 hari berturut-turut. Значит, в первую неделю и в первые 4 дня они должны посетить успешный старт. Materi yang kami berikan adalah hal-hal basic seperti bagaimana melakukan getting started. Да, то есть успешный старт, первый тренинг. Bagaimana melakukan BPS atau
men-set target. Встреча по планированию бизнеса — это второй. Bagaimana mereka mulai bisa merekrut seperti yang kami lakukan di Facebook. И как начать рекрутировать — это третий тренинг, который они должны пройти. Setelah itu, setelah training basic, kami telah menemukan calon-calon leader dan kami bekerja dengan core team. После этого проходит процесс отбора. Люди, активно участвующие во всех этих тренингах, мы их всех видим, и они приглашаются на тренинги следующего уровня. Мы видим их, они также, я чуть буду добавлять, они также видят их результаты, какое количество баллов эти люди сделали, насколько активными эти люди были и сколько людей они пригласили. На основе всего этого выделяется группа людей, будущих менеджеров. Kepada orang-orang inilah kami melakukan duplikasi, которые начинают дуплицировать то, что делаем мы, в первую очередь. Kami mengajarkan pada mereka bagaimana memiliki target dalam jangka panjang 1-5 tahun ke depan. Следующий их тренинг, следующая тема которого, это как ставить себе цели, как ставить себе задачи и как их достичь. Kami melakukan komunikasi setiap hari di Facebook Group. И с этими людьми, они входят уже в специальную группу на Фейсбуке, идет активная работа, каждый день коммуникация. Kami ajarkan kepada mereka strategi membangun jaringan yang cepat. Да, с ними мы уже обсуждаем стратегию, как двигаться быстрее. Dan tentu saja mereka adalah calon-calon leader masa depan. Kami memberikan mereka materi tentang leadership. Да, также они получают больше материала по тому, как развить в себе лидерские качества. Dalam 1-3 bulan mereka akan menjadi seorang manajer. За 1-3 месяца они выходят на уровень менеджера. Kepada manajer kami memiliki sebuah wadah di mana ada 500 lebih manajer yang tergabung di sana. И у нас есть специальная группа для менеджеров, в нее сейчас входит порядка 500 человек. Kepada mereka kami lebih banyak berbicara tentang strategi. И с ними мы уже разговариваем больше о стратегии. Planning dan action. Планируем, какие действия мы будем производить. Serta leadership dalam tingkat yang lebih tinggi lagi. Да, и уже более высокий уровень лидерства. Dalam waktu 2-6 bulan, biasanya mereka akan menjadi seorang senior manager. В течение 2-6 месяцев эти люди выходят на звание старшего менеджера. Спасибо. Я хочу добавить, это жесткая система. Да? То есть, если они, эти новые люди, не делают, что им говорят, они из этой группы исключаются. Они отцепляются от информации. А это очень и очень важно для многих. Di C4 kemarin kami berhasil mencetak 30 orang new senior manager dalam satu katalog. И просто, к примеру, что в апреле месяце в нашей структуре было 30 новых старших менеджеров за 1 месяц. Ya. Seperti tadi kita bilang bahwa tools yang kita gunakan dalam training sebagian besar menggunakan Facebook Group. Мы очень используем, мы многие инструменты используем для того, чтобы проводить тренинги. У нас есть группы в Фейсбуке. Kami juga menggunakan Webex, tapi hanya sedikit, hanya untuk para managers up, karena akses internet yang sangat-sangat terbatas. Мы также начали использовать Webex, но используем еще пока не очень активно, в основном для группы менеджеров, потому что для работы с Webex нужно хорошее интернет-соединение, которого у нас нет. Kami juga memanfaatkan fasilitas yang diberikan oleh grup tempat kami bernaung, yaitu The BC Network. Также мы используем сайт, который предоставляет нам наши вышестоящие спонсоры. Это группа DBC. Di mana setiap member Oriflame di bawah naungan The BC Network bisa mengakses e-book training dan video-video training di dalam member area. Да, и у каждого члена группы, каждого члена нашей структуры есть свой пароль и есть вход к онлайн-тренингам, не живым тренингам, а тренингам в записи. Oke, walaupun kami menjalani bisnis Oriflame secara online, tetapi sebenarnya kami pun melakukan aktivitas event-event offline. Но сказать, что мы работаем 100% онлайн, мы не можем, потому что мы проводим очень много активностей offline. Kami pun melakukan workshop, seminar motivasi maupun OOM, Oriflame Opportunity Meeting. Мы проводим встречи и возможности Oriflame, мы проводим очень много мотивационных мероприятий, мы проводим семинары
Oke, ini adalah foto-foto ketika kami mengadakan training offline. Вот посмотрите некоторые фотографии с наших тренингов, которые мы проводим вживую. Karena kami kebanyakan ibu rumah tangga, maka kami pun membawa anak ketika mengadakan training. И так как большинство наших лидеров являются домохозяйками, то на наших встречах присутствует огромное количество детей. Selain itu kami pun mengadakan outbound dan family gathering. Также мы много проводим тимбилдингов, встреч с семьей. Sebagai ibu rumah tangga, kami tidak memiliki waktu yang cukup lama. И так как мы домохозяйки, время у нас расписано по минутам. Anda tahu bahwa pekerjaan seorang ibu rumah tangga adalah 24 jam non-stop. Да, вы знаете, что если вы домохозяйка, то работать приходится нон-стоп 24 часа в сутки. Oleh karena itu kami harus memiliki manajemen waktu yang baik. Поэтому нужно очень тщательно относиться к тайм-менеджменту. Kami memiliki 2 waktu utama bekerja di depan sebuah laptop. Мы выделяем 2 куска дня, когда мы работаем в Oriflame с компьютером. Biasanya di waktu pagi hari yang pertama saat anak-anak sudah pergi sekolah, kami bekerja di rumah dengan online. Обычно это после того, как дети уходят в школу, то есть утром дети пошли в школу, мы остаемся дома, все обязанности домохозяек исполнены, и мы начинаем работать с компьютером. Kami melakukan online prospecting di Facebook atau melakukan meeting dengan core team. Мы занимаемся рекрутированием или у нас встречи с нашей ключевой командой. Waktu besar kedua adalah di malam hari, di mana kami hampir setiap hari melakukan online training. Да, и второй большой промежуток времени, когда мы занимаемся активно работой, это вечером каждого дня у нас тренинги. Online training kami lakukan setiap hari mulai pukul 8 malam. Каждый день с 8 до 10 вечера мы проводим тренинг. Keuntungan bekerja secara online, Anda tetap bisa bekerja selama 24 jam dengan hanya menggunakan smartphone atau BlackBerry. Но мы не сидим перед компьютером 24 часа. У нас с собой еще мобильные телефоны, мы с них работаем. Sekarang Anda tahu bahwa tidak ada rahasia kesuksesan dari kami berdua. И мы очень хорошо знаем, что секретов успеха не существует. Apa yang kami kerjakan adalah apa yang Oriflame ajarkan di dalam Sarpio. Если у вас есть система, если вы работаете по системе, у Oriflame это система Pro. Tapi Anda harus ingat bahwa tidak ada sukses bila tidak ada kerja keras. Да, тогда вы прекрасно знаете, что без труда не выловишь рыбки из пруда, что нужно очень усиленно работать для того, чтобы получить результат. Saya akan menutup presentasi ini dengan sebuah video. И в конце нашей презентации есть маленькое видео. Video dari anak kedua saya yang usianya 2 tahun dan dia sangat mencintai Oriflame. Это моя маленькая дочка, ей 2 года, и она очень-очень-очень любит Oriflame. Dan dia bisa melakukan Oriflame Clap yang biasa kami lakukan di Indonesia. И она уже может хлопать по-орифлеймовски, да, и кричать призывы. Mari kita dengar. Давайте посмотрим. Spasiba. Go President! She said, "Go President." Да, разобрать было сложно, но она сказала Oriflame yes! И хотим мы закончить задорными индонезийскими хлопками. Готовы? Oke. Я долго рассказывала, помните, что вот это сколько денег хотите получать, можно и ноги расставить пошире, поэтому они по-другому уже не умеют. Так что не подведите меня, не все же у нас ноги расставляют, правильно? Итак, Tiga. Вот это теперь.